В Немо сделали новые машинки такие, да? На лонжероне, это в Одессе. Их вроде не было. Вот эти машинки, как будто они едут. Они едут на гору. Здесь такая гора. Я боюсь. И вот они как будто вот синяя, желтая, красная. А ну, Настя, скажи по-английски. Какого цвета машина? Red. Red. О, давайте так. Red. Green. Yellow. Yellow. Blue. Blue. А теперь скажи, как машина? Car. Теперь, значит, red car. Red. Car. Green. Car. Car. Blue. Вау, круто. Вот такие вот. Изучаем английский. Цветами машинок. Так, теперь мы сейчас пойдем на море. Где ты там? Настя! Вот это Немо. Вот это Немо у нас дельфинарий и отель в том числе. Фонтанов пока еще нет, так как сейчас апрель. Там море. Мы сейчас подойдем, посмотрим. Все просто катаются, люди. Дети катаются на скейтах, на роликах, на самокатах. На чем еще? На скутерах. В общем, детки вот здесь катаются. Раньше здесь работали еще фонтаны. Настя плескалась, да? Вот. А это у нас одесский дельфинарий. Сейчас посмотрим, пойдем в море. Вот шарики уже. Надо зайти посмотреть. Мы самокат с собой не брали, да? Это Немо, тут можно покушать. Так, людей очень много, апрель месяц, очень жарко. Настя что-то идет в своем телефоне. Что ты там в своем телефоне ищешь? Хочу сфотографировать. А, Настя тоже снимает, фотографирует море. Вот такое вот у нас море красивое. Туман просто какой-то. Вот тут рыбку ловят. Говорят, в этом году нету пляжей. Не знаю, из-за чего это, вода поднялась или что. Говорят, нету пляжей. Сейчас мы посмотрим. Да, если было вообще жарко, все бы сейчас уже вообще купались. Но много уже очень туристов. Морем пахнет. Очень рыбаков много, кстати. Вот. Кстати, мы можем туда зайти посмотреть, да? А, ну сейчас, секундочку. Море. Так, дядя какую-то тут рыбку поймал. Ну да, что-то одна вода. Главное, чтобы не в карман положить.
Будет потом неожиданно. Потом непонятно, Где аромат? доме пошли запах. Есть такое. Рыбаки в основном Нашему ловят поиграть. рыбу. Краба. Ой, крабы, побывать. Где-то в лагере забыла. Ой-ой-ой, и не одна я. Ванизма не верю. Это мидии. Но одесская какая-то уха не рыбка. считается ухой, если там нету краба. 5 Пинчик, полезно. видов рыб и краб там. Крабы, Рыбка крабы, и крабы. укус есть. Мидии. А, он хороший, да, вот? В ресторане гривен 300 порций. Так как интересно, я была в 15 году. Я пошла. Какой-то кораблик. А, Оно так и называется. тут еще сеть. Или одесская уха. Так вот не нашла. Нет? Кораблик какой-то там. Горка оттаю. Но он в тумане, его не видно. Его- Да, я тоже пробовала, мне в тумане не видно. Ага, вон он его еле-еле видно. Ну, вот так вот. Я Одесса в апреле. чистое море. Все уже в Там должна быть сандаликах, ставрика, шлепках даже людей, в футболках. Да, бычок. 5 видов рыб. Она как-то так интересно называется. Заведение какое-то. Ну, морем пахнет очень хорошо. Да, Анастасия? Анастасия блогер снимает, ты все снимаешь. Настя такая вот, ну покажи только от моря, отойди подальше. Она вытаскивается, да, вот такая вот. Если ей надо снимать, обложка для телефона. И вот, чтобы ей снимать, Если снимать, да, она надо вот вытаскивает. так вытаскивать. Ага, вытаскивается вот этот вот телефон Так, такой. мне надо заново. Ну вот так вот. Жалко, что не передается запах моря. Было бы сейчас тепло, можно было покупаться, да, Анастасия? Да. Настя все снимает. Здесь в Немо, получается, на Ланжероне открыли бургер-клуб. Вот здесь, получается, мороженое, крискаты, лишний краба есть даже. Вот это вот такое меню. То есть наподобие как в Макдональдсе. О, картошка фри. Ох, сколько всего. Мохито. Ну, в общем, вот такой вот открылся на Ланжероне бургер-клуб. Бургер-клуб, фастфуд. Ну, сейчас мы подойдем, посмотрим. Море и рядом что-то типа Макдональдса. О, Настя даже в этом бургере, да, заказала картошку. Картошка, кстати, здесь 35 гривен. Только она, правда, не соленая, с соусом. Юрика 2. Ага. Юрика 2. Сейчас покажем и Юриков. Так, вот два Юрика здесь. Вот такие вот Юрики. Вон там корабль. Ужина за нашим Семеном и за Романом соскучились, да? Да, Сёма. Вот такие красивые собаки. Рома. А вот там вот корабль. Ну, сейчас я попробую приблизить. Там, кажется, экскурсия. Вот. Ой. Так, тут люди уже пошли. В общем, там экскурсия, я так поняла. Ну, в общем, цены здесь, конечно, не дешевые. Картошка не соленая пока, вообще пресная.
Вот. Вот это вот латте стоит, маленький стаканчик 35 гривен. Ну, как бы цены такие. Вот такое вот кафе. Фастфуд-бургер. Ну, на улице можно кушать. В Немо еще. Вода только в джакузи набрана. Вот здесь маленькая вот джакузи. А так бассейн пустой. Лежаки, бассейн. Вот. Немо отель. Море. На здании клуб-отель. Вот такой вот прям плазменный телевизор. О, Настя показывает класс. Это получается здание, сразу другой отель. Шарики там наверху какие-то. А вот здесь сбоку стоит как Эйфелева башня.